Богдан, к сожалению, я не подскажу ответ на данный вопрос. Ну тогда извинитесь за то, что вы не могли оказать, ну, как бы мне консультацию. Извинитесь перед Богданом тогда. Ну, не слышу. Извинения перед Богданом. Богдан, всего доброго, спасибо за звонок. А извиниться перед Богданом нет желания у вас, Светлана? Нет такого желания случайно? М? М? Не слышу вас. М? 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 Извиняться не будем, нет? Нет такого желания где-нибудь в глубинке души? М? Извиниться там за то, что не оказывать услуг для Богдана? М? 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 Не слышу. М? Алло. Сбросишь это, Сёж? Алло. Извинись, Зая. Извинись перед Богданом, я тебя умоляю, блин. Не зли меня, пожалуйста. Кошка. Молчишь, да, боишься. Ну да, блин, Богдана надо бояться, потому что я не люблю Тойоты, поняла, блин? Тойоты никто не любит, такие как я, мужчины красивые не любят Тойоты. Понятно тебе? Угу.